Так, ну что, всем привет, мои дорогие ребятки. Добро пожаловать, девчонки, мальчишки, ко мне на канал. Сегодня у нас суббота. Поздравляю всех мамочек с каникулами. Я безумно счастлива, потому что я наконец-то высплюсь. Ну, хотя они уже привыкли рано вставать, девчонки. Может быть, я и не высплюсь. Вот. Сегодня как бы хорошая у нас прекрасная погодка. Я немножко получше себя чувствую. Девчонкам рассказывала в Телеграме, что немножко что-то меня хворь взяла. Вот. И решила мальчишек вывести в кино. Конечно же, каникулы, нужно детей развлечь. Хоть как-то. Вот, едем в кино. Что-то я еще хотела. Четверть мы закончили хорошо. У Илюшки 1/4. Я не знаю, с чем это связано, девчонки, по-английскому. Хотя он ходит на дополнительные. Я с ним разговаривала, с педагогом разговаривала. Он, говорит, не отвечает. А он мне, знаете, что говорит? Он стесняется. Говорит, мам, я боюсь ответить неправильно. Хотя английский он знает очень круто, даже лучше, чем я. Вот, так что, девчонки, вот такие дела. 1/4, пошатнулись отношения у нас с американцами. Ну ничего, я думаю, что наладим отношения, все будет хорошо. А так у него все 5. Умничка. Умничка мой, умничка, горжусь. Вот, 4 класс. Тимону еще не выставляли оценки, первоклассникам у нас не выставляют. Так что, девочки, вот такие вот дела. Как ваши детки закончили? Пишите. А я сейчас собираюсь, немножко помыла голову. Не хочу ничего, кепку, наверное, одену, и мы поедем прогуляемся. Так что берем вас с собой. Тимон пришел к любимому парикмахеру. Давай снимем до. Какой он лохматый, волосатый. Видите, какой заросший. Сейчас будет красавчик. Мы пошли с Илюхой ждать. Мы во дворце. Я, кстати, твой телефон на всякий случай взяла, чтобы тебе скучно не было. Садись. Вот здесь, садись, садись. Садись, я хочу себя посмотреть в зеркало. Так, ну я чувствую, что здесь сидит супер красивый мальчик. Ой, какой красавчик. Вообще супер, Тём. Супер-пупер. Девочки в школе с ума будут сходить, Тёма. Девочки в школе с ума сойдут. Спасибо, говори. Спасибо. Пожалуйста. Сколько мы должны? 1200. Ага, на кассу. Вообще классно, супер. Мы не заставили, он не хочет стричься, он отращивает волосы. Заставляют. А Тимон вообще красивый. Классно он тебя подстригает всегда. В тот раз плохо. В тот раз парень подстриг у нас на голубых. Мне не понравилось. Он сделал челки, как будто им горшок на голову одел. А в этот раз вот он хорошо стрижет. Так, ну раз у нас начались каникулы, мы идем в Марусю. Маруся — это у нас детский магазин с игрушками. Что-нибудь пацанам купим. Мама сегодня добрая. Да, Тём? Пестик? Давай, может, лучше игру какую-нибудь купим. Столько игр классных. Можно играть все вместе. Тём. Ну, а какой пистолет? Зачем он тебе нужен, этот пистолет? Лего вообще цены сейчас такие громадные. Девчонки, покупаете Лего своим? Я что-то перестала покупать. Мне жалко, знаете, денег. Вот он их собрал, и стоит она. И потом все. И не играет уже ничего. Вот классно. 12 тысяч. Какой 12? 13. Вот поезд тоже прикольный. За 10. Класс. Вложить опять-таки, куда это все? Что ты хочешь? За 98 сейчас я там нашел. За 90-80? Я за 1000. Ты за 1000? Ну, пошли покажете. Ну, я за такую, я просто не точно не знаю. И мы пойдем стричься? Да, наверное. Ну ладно, да. Чего тебе нужно? На. Чтобы дома.
Ну бери вот этот, а Тёма поменьше который. Я вот это. Вот я вот, Нет, ты вот этот Вот тогда, этот? да. я вот такой. Я хочу. А он сколько стоит? 980 рублей. Ну бери. Только сейчас со мной не ходи, сейчас нас не пустят с оружием. А? Куда не пустят? Никуда не пустят. Какой? А? А можем после кино? Да, давайте после кино. Оно не закроется. Давай, Тём. После кино. Может, лучше вон тот возьмем, Тём. Давай после кино. Я буду после кино. Всё, ставь. Я не хочу вот Тём, может, вот такую потом лучше? Вообще, что же после кино возьмем? Да, да, Вот пойдем. это и вот это. Все, давайте тогда сначала в кино сходим. Как называется, Илюш? Наруто. Наруто? А что это? Мультик такой, да, Наруто? Это японский. Мы в Селлу зашли. У нас детскую Селлу открыли. Куртехи детские. А вот всякие, видишь, тоже... О, как у Тёмы, кстати, девчонки, мы здесь, оказывается, взяли. А мы на Валбересе взяли. А вот твоя, Илюш. Твоя? Нет, моя Наруто. А вот футболки, Илюх. На день рождения не хочешь такую футболку? Кстати, ничего у них качество. Нормальное. Тём, хочешь комбез? Пижамок нету, пижамок? А вон пижамки, посмотрите, вон. Динозаврики. А ну посмотри. Да. А вон та вот рядом с динозаврами. Да. Ну хорошая вроде, да? Смотри, твоя размер. Надо нам, кстати, пижамы брать, чтобы они с футболками были. Слышишь, Илья? Пижамы с футболками. То жарко, когда теплая кофта. А вот костюм, Тём, смотри какой. Костюмчик. Да нет, это, не, это костюм. Это для маленьких. Коллекцию На Хэллоуин, да. Бу, смотри какой бу. А ну пойдем дальше. Прикольный свитер. Смотрите, какой стиляжный. Пойдем. Сейчас мы еще рано нам. Ярко так все. Тём, если вы будете баловаться, мы не пойдем в кино. Кстати, ничего такие. Я в Лайм зашла, прикольную. Что-то мне на синий потянуло. Вообще классную. Ой, сколько... Так, а ну Эльку. Я хочу померить. Если... Скажи ему, что он не будет ничего, я ему не это. Где Элька? Я хочу померить. Сейчас пойдем. Вот это, да, я померить? А тут же есть зеркало. Мам, я снимаю. Мам, я снимаю. Давай, давай, снимай. Я хочу вот эту куртку померить. Блин, классная вообще. Где зеркало? Как раз под ваш стиль, под Ну джинсы, да, прям вообще это офигенно. под кепки. А ну, Состав сними. синтепур, очень теплый. Классно. Блин, не знаю, может Леньку? Блин, такая классная. Ба-ба-ба. Зашли. Девочки, вы мне пишете: Оля, диван надо менять. Девчонки, я, конечно, хочу его поменять со временем, но сейчас у меня много других всяких вещей, которые нужно сделать. Я хочу туда диван вот такой вот, видите, чтобы вот это широкое было место для сидения. Вот это прикольно. Прикольный? О, вот это ничего, да, мягенький такой телекс моей, да? Вот, видите, вот так можно сидеть, чисто телевизор смотреть. Блин, клевый, да? Еще такой мягкий. Еще и скидка на него, смотрите. Еще мягкий. Мягкий. Ой,
Ну, прикольно. Пришла в М-видео зашли, нам до кино еще полчаса. Девочки, посоветуйте, какие у вас сковородки? Вот вы прям в восторге, от какой фирмы? Я сейчас буду менять себе все сковородки, потому что я старые свои все выбросила. Вот эти мне нравятся, ну не знаю. Смотрите, прикольные. Ну тоже и цена у них прикольная. Хочется взять, чтобы они такие, знаете, подольше на них хватило. Вот этот новинка. Ага. А у него какие кроссовки? Не знаю, какие у него кроссовки. Адидасы, наверное. Короче, сейчас, когда кухню привезут, приеду за сковородками. Вот эти мне понравились, не знаю. Вот у кого такие, девчонки? Хочу взять одну вот такую и одну вот такую. Побольше. Все выбросила, все свои страшные выбросила. Новая кухня, хочу новые. Вы можете спокойно хоть на людях вести себя, а? Мне в спальню надо будет. Вот такой Philips, кстати. А вот этот, чем он выдающийся, вот этот телевизор? У него Ambilight подсветка. А так, в принципе, матрица одинаковая. Да. А Ambilight это что такое? Светиться типа будет, да? А так он, там же есть все, Wi-Fi, да, подключаешь? Ну, да. А какой у него этот? 65-я. Сейчас купим, сынуль, ты уже весь мокрый. Хочешь, сними, может, майки будешь? Ну не надо, там замерзнешь. Короче, мы ждем. Рано пришли. Ждем. Ты сейчас прическу всю испортишь. Девочки, короче, кино 3 билета у нас стоит 1650. Я считаю, что это дорого для кино. Вообще. Втроем сходить в кино. Мы уже готовимся к просмотру фильма. Тимон тут вовсю готовится. Так, ну что, мы готовы. Илюшка побежал себе покупать подарок. Илюшка пошел покупать себе что, игру, да, Тём? Ты уже кушаешь? Ну подожди до фильма. Одну? И Илюшка пошел себе покупать игру, девчонки. Решила я ему подарок сделать. Я их редко балую. Но сегодня, ладно. Сейчас он нам покажет, какую он себе игру выбрал. Тимон ждет Илюшу. Илюша там 3 часа стоял. Купил себе диск, бежит. Ты карточку мою принес, вернул? Карточка моя. Что, купил? Покажи. Это точно в 5-ю приставку подходит? Вот там написано. А ну. На карту. Человек-паук. Ты хотел, да, такого? У нас не было такого? Точно? Человека-паука вообще не было. Ну, крутяк. Да. Сейчас зайду. Что? А ты что? Илюшке будешь давать? Ой, Тёмке будешь давать играть? Девчонки, оставила я их в кино. Что-то мне не понравился мультик. Я пойду в Рив-Гош схожу лучше. Они смотрят «Большое путешествие». Такой. Не айс. Ну, они смотрят, кушают. Попросила там девочку посмотреть. Пойду в Рив-Гош, хочу духи посмотреть. Я все-таки куплю, наверное. Короче, девчонки, пришла я, представляете, они были по акции. И остались только маленькие. Как раз возьму себе вот такие Валентина. Что-то мне так они понравились в тот раз. Они мне давно понравились. Короче, возьму их. Я большие никогда не беру, потому что я женщина непостоянная. Постоянно что-то хочу новенькое. И, короче, решила взять вот такие. Мальчишки кино смотрят. Прикупила себе духи. Блин, Новый год скоро. Он не скоро, но, блин, уже все новогоднее, девочки. Уже все хочется. Красивое все здесь очень. Эх. Пижамки уже появились. Вот, кстати, в Кёхленде посуду я никогда не брала. Как вам посуда? Кто-нибудь брал? Вот сковородки. Они есть, смотри, сейчас тебе покажу.
Блин, какие красивые. Класс. Как у меня. Ну что, мы мультик посмотрели. В принципе, мальчишки сидели, смотрели, девчонки. Большое путешествие. Если дети ваши любят такие, знаете, про животных, то советую сходить. О, какой медведь. А я им обещала пистолеты, иду покупать. И домой уже поедем, наверное. Спасибо, мам, ты лучшая. И пистолет этот, и игру, и чехол на телефон. Тимоша, ты довольный? Да. Тимоша, ну ты дай, я тебе открою. Ты так рвешь, ты маму попроси откроет, сейчас поломаешь. Все повываливается. Мы решили пойти к морю прогуляться. Че домой ехать? Погода такая хорошая. Ну в ту выкидывай, это полная, Илья. Вон ту кидай. Ты не видишь, что она полная? Че ты суешь туда? Ты... Короче, мы идем к морю. Вон, смотри, вату какую тетя крутит. Смотри, какая вата. Сейчас просто... Смотри. Илья, смотри, какая вата. Смотри, какая красивая. Она бывает какая угодно. Нет, конечно. И я тоже. Солнышко еще светит, так классно. Девчонки, идем в сторону моря. Оттуда будем таксо вызывать, поедем. И воздухом подышим. Сегодня целый день гуляем, так здорово. Я наконец-то себе духи купила. Хоть маленькие взяла. Честно говоря, 15 тысяч за духи. Меня вот почему-то вот именно духи жаба душит. Вот, так что я взяла такие небольшие, мне хватит. Потом еще как-нибудь возьму лучше, правда? Че одни и те же такие большие за 15 тысяч брать? Я, маленькие взяла. Вот. Я думаю, мне очень они понравились давно. Я как раз от мамы уезжала, все духи у нее оставила, свои старенькие. У меня только Версачи вот эти розовые дома. Так что идем мы. Посмотрим, что там на море. Такие березы здесь красивые, смотри. А что, кони убрали отсюда? Березки классные. А где кони? Кони? Какие? Кони тут были. Мне березы нравятся. Столько людей, движения здесь. У нас это центр города, и здесь постоянно движ. Не, Зай, я не хочу, там столько людей. Дома погуляйте. Я не люблю такие, когда много детей. Папа сегодня идет? Да, по-моему. А я помню, мы с Лехой на вот таких... Нет, на вот таких. М. Вот на вот этих. А. Высоких. Слушайте, все кафешки полные. Молодцы. Интересно, это местные?
вышли покушать, или у нас еще отдыхающие. Ну, в принципе, у нас они круглый год, девчонки. Отдыхающие. Круглый год. Погодка сегодня располагающая к прогулкам. Сегодня, кстати, Хэллоуин. Мы, конечно, не отмечаем этот праздник. Ну, просто в Сочи... Ой, смотрите, в эти лезут люди. Да, они тоже отмечают Хэллоуин. А? Да, Хэллоуин. Ой, тут сфоткаться можно. Сфоткаемся? Не надо, они, наверное, не разрешают это трогать. Не будем, а то нас нападут. Пошли. Да не, зайка, не надо. Мама не расположена к фотографиям. У мамы плюс 15 килограмм. Да. Это я когда худенькая, тогда, девчонки, люблю фоткаться. А сейчас не. Давайте я вас лучше сфоткаю, пацаны. Давай, Тём. Как будто идешь и выходишь с какого-то, знаете, тяжелого пути. Выходишь в светлое будущее. Вот сейчас мне так эта картина рисуется. Смотрите, какое красивое небо. Какое красивое море. Кайф. Идите, вставайте в очередь. Иди, вставай, Илюш, в очередь. Не знаю, мне вообще ничего не надо. Смотри, как красиво. Пошли к морю выйдем. Пойдем, только можно еще пиццу. Это лиса, на лису похоже. Лисичка. Смотри, как кайфово. Пойдемте спустимся. Небо шикарное. А камней как? Супер. Из песка строили. Так, ну что, девчонки, пацаны, Илюш, иди сюда, это от ресторана, ну куда вы пошли? Идите сюда. Короче, вызвали машину, и сегодня, видимо, такой навал людей, нам еще минут 20 такси ждать. Ну ничего, мы подождем. Мальчишки довольные, как слоны, да, Илюшка? А слоны тут при чем? Ну не знаю, слоны когда... Почему-то они большие, наверное, и у них очень большое довольство, слышишь? Мы уже приехали, мальчишки загрузили новую игру, играют. Человек-паук называется. Как? Марус Моралес. Майлз Моралес. А я легла, девчонки, под плед. Что-то мне так прохладно. Я еще немножко побаливаю до сих пор. Капаю нос. Вот, лежу так хорошо. Кстати, у меня девчонки спрашивали, этот плед светится? А я не знала, что он светится. Представляете, это с Василька. Нет, он хорошо светится. Мы с Тёмкой вчера лежали, видели. Он действительно светится. Он такой тепленький, и мы лежим, короче. Быстрее бы уже камин привезли, так жду этот камин. Кстати, в прошлом видео развернулась там такая полемика. Одна женщина мне написала, типа, зачем вам камин? Блин, ну хочу я. Вот хочу я камин. Почему хочу я камин? Потому что, во-первых, это уютно. У нас, не забывайте, в Сочи тоже влажно, прохладно. Вот сейчас отопление у нас включат в ноябре, а вечерами у нас холодно. У нас же бетонные эти дома. И у нас очень прохладно сейчас. Вот. И я его даже на тепло бы сейчас вот включила бы. И было бы дома уютное тепло. А так я буду просто для настроения, девчонки, включать и кайфовать. Можно включить? Можно, тепло, конечно. Кондер не надо, он такой кондер, этот его менять надо. Вот, так что, девочки, Смотри, как я просто... лечу. Ну, Илюш, молодец, зайка. Так что, ребят, вот захотела и купила, короче. Я сейчас
У меня сейчас, знаете, как я воплощаю все свои мечты. То, что мне нравилось, когда я мечтала вот в той квартире, я не могла воплотить. А в этой я буду воплощать все по максимуму. Пока есть возможность, я все сделаю. Вот, что задумала. Вот так, девчонки. Сегодня зашла, столько всего к Новому году уже. Короче говоря, вообще кайф. Макс мне, представляете, говорит, что, скорее всего, он будет работать на Новый год. Придется мне родителей к себе забирать и будем кайфовать. Жалко, конечно, Максюшку, но он говорит, посмотрим еще. Говорит, еще не знаю, но вроде как график стоит. Вот. Что еще, девочки? Ничего. Да. Ну, ты сильно так, ты ее неправильно как-то надеваешь. Он жгут одевает, когда играет. Ну, сейчас, подожди. Вот, какой еще у вас, какие вопросы были? Вопросы, откуда я беру деньги, девчонки, где берем деньги? Мы работаем с Максом, там и берем деньги. Вот. Не воруем, честно, не воруем. Никакие банки не грабим, ничего не обворовываем никого. Вот, и, короче говоря, на самом деле, странные вопросы, честно говоря, где мы берем деньги. Работаем, девчонки, работаем, правда. С неба, к сожалению, не сыпятся деньги. Было бы хорошо. Ну да, было бы неплохо. Вот. Немножко появилась работа, потом опять исчезла. У нас так. То есть, то густо, то пусто. Вот. И я решила, пока есть, вот знаете, потому что нужно это все обставить. О кровати вы знаете, что я давно мечтала. Шкаф мне просто необходим. У меня так комната, она как свалка. Там вообще столько барахла. Хочется уже это все разложить по полочкам. Девочки, я жду прям следующую неделю. На следующей неделе уже все потихоньку начнет приходить. Я надеюсь. У меня кухню сказали 10 дней, кровать сказали 2 недели. Ну, короче, по идее, на следующей неделе должно все прийти. И будем с вами потихоньку обуючиваться. Потом заказывать елочку будем, наряжать, мои любимые. Спасибо, что вы меня смотрите. Потому что очень многие, знаете, положительные отзывы о том, что, Ольга, как мы за тебя рады, какая ты молодец. Ну, вот действительно, девчонки, вы знаете, что мне очень давно этого всего хотелось. И сейчас я по максимуму выжимаю с этой квартирки и делаю просто супер гнездышко, которое будет нам нравиться. Вот Илюшка всегда говорит, Тёмка еще маленький, а Илюшка всегда говорит, мам, как у нас здорово, как у нас уютно и классно, да? Да? Или нет? На сегодня все, девчонки. На сегодня все. Всем пока-пока. Пока.